традиционно, как прошла игра, ваши впечатления? Прошла игра, в принципе, все видели, как бы со старта мы начали диктовать свои условия, как бы мы хозяева как бы, в этом зале, поэтому как бы с каждым соперником здесь настраиваемся максимально, поэтому сегодня, в принципе, табло отобразило, наверное, как бы соотношение сил, так скажем, на сегодняшний день. Well, I can tell that we played good defense from the start. The game became easy because we scored in the first quarter. We scored four or five three pointers, and after that it was much easier for us. We were not nervous. We played much better. They were not aggressive in defense. They give us chance to play very easy in our offense, so we don't make mistakes. Но, в основном, самое важное, что мы играли хорошую защиту в первые два квартала. Вот почему. Хочу сказать, что мы в первую очередь играли очень хорошую защиту. Мы забили четыре с пяти трехочковых в первой четверти. И потом нам просто было легче играть, не делали никаких глупых ошибок. Но самое важное, что у нас была хорошая защита. Я через два дня вам

like any other game, we must be focused on our defense, and I believe that we'll win. Хочу сказать, что один очень хорошая команда, несмотря на то, в каком положении они сейчас находятся, они провели там несколько игр, буквально пару очков разницы, несмотря на что мы готовиться на хорошую игру. Кулевича подписывали на пару месяцев всего, то по идее уже истекает срок контракта, какие дальше планы этого игрока? У него контракт до 20-го, потом скажем, что будет, я на этот момент еще не знаю возможен вариант, что он будет продолжать в клубе работать за эту команду играть? I told you a lot of times, we are waiting for someone better because we need someone better. If we don't find anyone, maybe he will stay longer. I should speak with him, but it's not the moment. He has a contract, we will finish this first round, and after that we will speak with him and we will check what are options for us or for him что мы ждем хорошего игрока, смотрим, ищем. У у меня до 20 числа есть контракт. Мы с ним поговорим, посмотрим, как бы все будет ясно после 20 числа. Ну, мы полностью провалили первую половину. После половины было проиграно 10 подборов. И они сделали 7 на нашем счете, то есть 7 раз они дважды атаковали. Это для них очень ну, принесло уверенность. Плюс мы бросили 10-0 трехочковые, что для нашей команды, которая бросает много трехочковых, это очень не свойственно. Мы бросали открытые, но не попали. И может, опустились руки сначала, и третью четверть мы играли, но на рамах сыграли, но уже без уверенности. Только в четвертой четверти чуть-чуть начали двигаться, но это поздно. Спасибо, если нет вопросов.

I believe that we start the game in the first quarter. Uh, we didn't come to the game with the right mentality. Let's say that if we don't play 110% of our potentiality, we can lose every game

I don't want to talk about technical stuff, rebound, shooting percentage, and everything. When you are not playing 100%, when you are not playing with a great motivation. And I think this is my responsibility to give the team a good motivation. Я пробую каждую игру, пытаюсь найти какую-то мотивацию для каждого из них. Мы играем 39 игр. не знаю, какой тренер может найти 39 очень хороших мотиваций. Я думаю, что игроки просто должны... and find themselves a good motivation. We are young. I hope that we will do it for the future. That's